Что, свечки что ли? А? Ну, да блин, что ты, у вас случайно нет на 16? Чего? Головки? Ну. Не, вообще нету ничего. Два ключа вон на 13, да, на 10. Я его взял, сейчас здесь он рассыпался, здесь вот хуйня. Просверлил, вот вверху, и то, блядь, что-то не идет. Что-то пытается заново мыть. А что, так там свечной ключ, наверное? А Да. свечки-то у нас, наверное, одинаковые. Свечной-то ключ, по-моему, стандартный набор есть. Сейчас посмотрю. Есть, да? Ни разу никто не доставал с завода производителя. 100% 16. Свечки-то одинаковые. Все. Что-то, блин, не идет. Хрен его знает. Главное, длины, чтоб хватило. Колодцы глубокие. Да не, нормально. О, вошла. Что? Песня? Ну, Что, батарейка крутит, все нормально? но, Просто не заводится и да все. у меня с ноября начал барахлить, мне это, как говорится, время-то. У меня 34 пробег. И этот поменять. Все думал, что потеплее, а вчера, блядь, и не завелась даже. Прикуривать смысл все равно. Поеду где-нибудь, блин, и нет, не заведется. Видео про ремонт, что ли, снимаешь? А? Видео про ремонт снимаешь? Ну, если получится. Так. Что-то долго откручивается. Так. Молодой. О. Свечечка. Оля, нихуя себе. Так. Что, не сильно торопишься? Не сильно торопишься пока? А куда она не заводится? У нее батарейка растворенная. Я что-то надо ее было подзарядить, поставить. Я ее просто унес домой, думал, отойдет. Я ее вчера крутил, свечки, видимо, тоже залил. Все, она открутилась. Я его унес, думал, нормально будет. А он пишет, все равно надо зарядку батарейки. Она не крутит, надо прикуриваться на провода. Проводов тоже нет на другой машине, на пионерке. Целое дело, короче. Понятно. Сейчас вот парень должен приехать. Думаю, его батарейку попробовать. А в этих свечах разбираешься, нет? А? Вот это, что, ржавчина или что за хуйня? Мне кажется, это ненормальное явление. То есть это уже прошивают, получается, на ромашку, наверное, или юбку, как это называется. Но это они вон как выглядят, не шляпа. Но. Так. Я Снова. думал, это идти за этим, за новым ключом. Там, наверное, вставочка просто такая, как резинка. Туда ее, наверное, оп. Специально, чтобы не выпадало. Это ничего не выпадет. У меня с ноября, говорю, проблема началась с автозапуска, я завожу обычно. А за раз и все, 4 попытки, и все идет на SP. Завтра еще такая температура, в пятницу уже. Да сейчас-то в порожняк температура. Да она заводилась нормально все. Я просто поехал зачем-то вечером на мойку, помылся. Хотел уехать ночью. Никуда не уехал. Уехал вообще днем. В итоге она простояла тут сколько, 16 часов
Ага. после мойки. Еще заправился 98-м бензином. В мороз-то лучше пониже же, Ну. по-моему, число. И все. И она что-то опа. И не захотела. Понятно. Как вроде без проблем заводится. Заводилась. Ну. Раз. А нет проводов случайно, А? Не. Нет, я тоже. Ну. Так, что такое? Я посмотрел на видео, все вот эти одновременно снимают, думаю, что да как, они оказывается это, прибинчены друг к другу. Вот. Поэтому лучше все вместе сразу снять. Ой. А что, он на бэхе так же или как-то по-другому? Да я не знаю, я не лажу. Да, что там лазить? Понятно. Так То- же, наверное. А то на Кашкае говорят, там вообще сначала коллектор снимаешь, только потом к этим подлезть можно. Не ремонта пригодная автомобиль. Ну, да, хоть посмотришь, что да как, из чего состоит. А что, батарея-то новая, нет? Сила, Батарейка? говоришь? Ну, Не. Она, видимо, это. Ну что, и года 2 может. Год, 2. батарея? Ну. Ага, не, ну минимум она трешку должна отработать-то. Да кто его должна? Я вон поехал в магазин на ЦЛС батарейку покупать. Ага. Не завелся он у меня. Все, приехал. Они мне говорят, не будь дураком, купи гелевый. Вот 13 тысяч, хорошая батарейка. Ага. А вообще чума, проблем знать не будешь. Он через 3 дня у меня не завелся этот гелевый аккумулятор. Я приехал, продавцу говорю, дурак что ли? Понятно. Ну да, конечно, поменяли. Через сервисный центр. Такого, говорит, быть не может. Я говорю, как не может? Он говорит, ну вот едьте туда. Ага. Понятно. Ну. Вот тоже такая же хуйня. Я на ТО все меняю. У меня что, второе ТО только в мае было. И все нормально, типа. Кия, да, это? Ну, Рио. Рио-де-Жанейро. Это тебе не в Рио-де-Жанейро, бля. А вот в Рио-де-Жанейро можно было бы свечки на улице менять. Ну. Берешь вроде все равно как не отечественный, как бы это, забываешь про весь этот багаж-то с инструментами. Сейчас со временем все. А вот BMW вторых было, бля. Заебись он как.
Она, правда, наша дилерская, это может наши положили. Уже. Так, ладно, чтобы не сорвать человека. А что там сорвать-то? Там нечего сорвать. Ты затягиваешь? Ну. Я вот две поменял, сейчас вот третья. Сильно ты уж не тяни так. Но И ключом на 32. а чё, какая модель? Че, заднеприводная, передняя? Задний. Задняя. Батарейка, значит, говоришь, у тебя нормальная, да? Ну, нормально. А тебе запараллелится? А? А, проводов нет. Ну, так я говорю, свечной ключ взял, и то, блин, придется такой, наверное, тебе брать. Так у меня есть, ну, как бы этот комплект. Здесь участковый должен быть вот в этом доме. Это вот надо обойти с той стороны. То есть, Ага. У вас беда какая-то случилась? нет, мне надо туда. Давайте, всего доброго. Привет ему передавайте. От напарников. Ага. Люди ходят, смотрю, к участковому. Да, вот время настало уже. Раньше кто какой участковый, его знать никто не знал. Сейчас фотографии везде висят участковых, бабушки вон ходят. Ага. Целое дело. Надо, походу, это случилась беда с этим-то. Где он? В Нижнем Новгороде или где вот мужичок с 8-то порешил? Так. Вот после этого начали по участковым что-то всех шерстить. Потом что-то слух пошел, что все начали увольняться. Вот. Там, Нижний Новгород, по-моему, зарубил-то свою семью. Ну, вот сейчас страшная, деморализованная. Ну, Сейчас непонятно, что от кого ждать. О, врачи на выезд приезжают, демонов у детей в горле ищут. Каких только нету, вон сейчас дураков на белом свете. ну да. Они всяких препаратов этих примут, вон всяких непонятных. Так это он сколько? Второй день, Крокодилов, по-моему, говорят-то про Иркутск, да? Боярышников траванули, сколько? 58 человек уже с летальным исходом. Нашему народу все равно он бухает и бухать будет. Не, так что, как бы интересно, вот из-за этого происшествия хотят принять закон и как бы это дать статус, как называется, ну, приравнять к алкоголю эти всякие боярышники, настойки. Ну и что? Аптекам запретят ими торговать, или аптеки лицензию получат на продажу алкоголя и будут еще пивом торговать, медицинским пивом. Что будет-то, в какую сторону это изменит систему? Что толку-то? Если магазины тарятся левым фуфлом, если завозят партиями такими левые, этот алкоголь вообще дикими объемами. Отовсюду, со всего ближнего зарубежья. Ну, Что говорить-то? Это ладно оттуда, если он, а то здесь вон в подвале у нас местные, на фекалиях сделано. Бухать вообще опасно. Проще не бухать. ну, Пойдешь отдашь 2-3 тысячи деньги за эту бутылку, ну. выпьешь ее, и с утра понять не можешь, что такое выпил. О, не пьешь, друзей меньше. Он на денюху только родня собирается. Что, не пьешь, с тобой неинтересно. Ну, Так бы на халяву побольше народу было бы. ну в таких друзьях тоже особо потребностей не видать. Так-то что, зачем это? Ага. Блин, что-то все такие. Свечки-то? Ну, Сколько пробегу? 34 700 где-то. 34 700. Ну ты не выбрасывай, покажи этим аборигенам-то. Ну так-то что-то некрасиво, так не должно быть, мне кажется. Ну,
Хотя, может, перепад температур тут в этом месте. Они какие-то не очень у тебя, да? Ну, НЖК, Корея. Не, я имею в виду, выглядят. А, скорее мертвы, чем живы, да? Значит, я поторопился выйти. А хотя нет, ключ он вынес, да? Все А? в ключ зато дал, всё Но- в пользу. А что, едут-то, нет? Ну так и едут, едут. Ага. Через запад-восток на север и на юг. Ага. Странными путями. Они бы сказали, что так долго будут ехать, так я попозже бы вышел. Понятно. Они сказали, едем. Не знал, что они будут завозить друг друга. А я утром смотрю, полпятого что-то на первом этаже тужу. И этот свет такой, думаю, кто подъехал, что ли, смотрю, с фонарем вышел, соседняя машина. Смотрю, принес этот, как я, батарею, видать, дома отогревал или заряжал, не знаю. Поставил, что-то пробовал. Нет, вытащил, зарядного нет обратно ушел. случайно? А? Зарядного нет случайно? Тоже нет. Говорю, вот, все потихоньку придется убрать и крокодилы, блин, с собой таскать. Зарядку. Крокодилы 100% нужны, без проводов вообще никак. Да не, вот говорю, 2 зимы без проблем. Вот в ноябре попробую с этого завести. С Не, автозапуска. ну значит надо подготовить тачку к сезону просто. Да, не успел. Как говорится, в России зима приходит неожиданно. Ну да. Всегда для всех. Так, главное, чтобы не перетянуть. Если сейчас не заведется, то тогда будет не сильно интересно. Так, спасибо. Готов там. Так, будем пробовать закрывать все это дело. Не надо ключ? Не, спасибо. Так. Сам когда покопаешься, хоть немножко это информацию получаешь, да это как-то отдушина, что ли, что что-то сам прикрутил. Ну, условия надо, так не очень комфортно. Вот так вот. Ну да. Стоять тут что-то крутить. Потом топ лечить. С другой стороны тоже